Во время двух сессий 2026 года депутат ВСНП из провинции Гуандун Ляо Чжилюэ представил заместителю министра иностранных дел КНР Хуа Чунин местный продукт Хуа Чжухун. Она сразу попробовала две леденцы и отметила их мягкий и эффективный эффект для горла. Что же такое Хуа Чжухун? Это традиционное сырье из города Хуачжоу, провинция Гуандун, известное как женьшень-юга и применяемое для облегчения кашля. Его получают из незрелых цитрусовых плодов, гибрида мандарина и помела. Сегодня Хуа Чжухун используется не только в народной медицине, но и в составе более 200 видов продукции, от леденцов до напитков.